Ничего вообще. Ух ты, ёбаный, глянь. Ой. Ох, сука, сильно. Что это? Я буду пилотом, друзья мои. Не пойдешь, да? Ой, Ёб твою мать! ёкарный бабай. Я тебе перезвоню. Охренеть! Блядь, я мамашу, блядь. О! Есть, блядь, готово. Бетона перетягать. Нашел заказ. А что, я сплю 2-3 часа в сутки. Ёбаный, ну ты буду... Блядь, что за... Ой, Что там такое? ну вставай. Здесь вот на Первой городской. Сука! Блядь! Пиздец! Да ну нахуй! Ты осёл ебаный, блядь! Охуеть. Опа, опа. Что-то потерял. Я не знаю, кто потерял. Подожди, не едь пока. Управление потерял что-то. Слушай, чаю, нихуя. Остановись. Тихо, ты что? Нифига. Подъезжай к нему близко-то. Я не подъезжаю. Подъезжаем просто. Я не подъезжаю. Нифига, и он уехал. Все. Лось.
это да! Ёб твою! Все, давай потом. Это что, включенная сирена? Охренеть. Нажму на кнопку. Алло. Алло. Сейчас я вам перезвоню. С часов. Это вот пидорас подрезал! Через 150 метров поверните налево. Ох ты, мать твою, блядь. Охуеть.
Нихуя себе, блядь. Большой бабах. Вроде на Зубарева, она стоит на разделительной стороне Екатеринбурга.